Господи, Тесс, я искал тебя повсюду. Как давно ты здесь? Почему ты не сказал мне? Ты не можешь вечно тут сидеть. Пойдем со мной, пожалуйста. Почему ты не сказал ничего? Потому что ты меня не оставишь. Мне ты оставишь здесь одного. Не смей жалеть себя из-за этого, что ты остаешься один. Не смей, бля. Это то, чего ты хотела. Но я же знаю, это то, чего ты хотела, чтобы я шел дальше и... Пожалуйста, ты должна знать. Если бы не ты, я так бы и не смог начать заниматься чем-то. Кроме, не знаю, этого сраного сада. Это произойдет. Я знаю. Скоро. Все в порядке? Ну и что там? Было похоже. Большой, много зданий. Я слегка заблудился. Мы с этим справимся. Мы? Да. Я вернусь кем-то другим. Длинноволосая девушка, которая однажды подойдет к тебе и спросит, что ты учишь. И я влюблюсь в тебя с первого взгляда. Снова.